Власне, тут представлений проєкти, Він запропонований як цілий проєкт, і художник його представляє відразу в цілому. Тобто, відео, ряд, скульптури, артбуки і графіка все йдуть як одне ціле як проєктом. Тобто, ми відбираємо не конкретні роботи в даному mm -hmm. випадку, а обираємо проєкт. Тобто, художник каже: у мене такий є пак. І ви можете його взяти? Ні, художник каже, у мене є такий проєкт, дивіться. Mm -hmm. І ми дивимося з ним проєкти. Дивіться, якщо ви прийшли на виставку, а там експонується абстрактний живопис. Як ви думаєте, яким чином його обирали на виставку? Ви на моєму місці? О, кольори, форма. От бачите? Місність. Але там немає кольорів і ну, немає єдності безпосередньо. Але є форма? У вашому питанні просто міститься вже оціночне судження. Я дивлюся на виставку в цілому, От як вона виглядає, якщо ви заходите з вулиці, дивитесь, чи виставка чи це, чи просто збірка робіт? Для мене це виставка. Ось міша прийшов, можете його запитати. В целом проект Primitive People он про э, сопоставление современного человека с условным человеком первобытным. Я всегда думаю о тех или иных событиях, как бы в истории человечества, невольно отсылаюсь в первобытную какую-то эпоху для того, чтобы попытаться найти правильный ответ на большое количество вопросов. И мне кажется, что большинство проблем, которые существуют в современном мире, они надуманы. Что если бы мы жили по тем же принципам, по которым мы жили условно там, 100 тысяч лет назад, мы бы жили иначе принципиально и концептуально. Эта выставка, она про это противопоставление. Мне интересно задавать эти вопросы о норме, этике и морали в первую очередь себе, но также интересно задать их зрителям, людям, которые ну, посмотрят на эти работы. Первый раз этот проект был представлен в арт-центре «Клоузер». Мне помогала с выставкой Даши Шевцова, которая куратор центра. И, соответственно, второй раз она экспонировалась в галерее «Камин» в Харькове. Мы работали вместе с Настей Леоновой и Борей Филоненко. А вот теперь, спустя два года, с 2018 -го года я работаю, спустя два года она в галерее «Дымчук». И э, изначально я его задумывал как э, проект, э, который состоит из разных э, серий работ. Мне кажется, что это вообще такая э, на сегодняшний день нормальная что ли практика работать с разными медиа, потому что ты можешь э, отрефлексировать одну идею через разные формы. Ой, детям нельзя. Дети. Эксалана у нас 18 плюс. Да, обратим внимание, пожалуйста. Соответственно, через разные медиа я могу сказать гораздо больше, чем через один только лишь медиум. Не то чтобы э, я не чувствую, э, что графика позволяет сказать все. Просто есть вещи, которые ты можешь сказать на эту тему дополнительно. И соответственно артбук и видео они помогают взглянуть на э, разные грани этой темы посмотреть на нее через, с, с разных сторон, посмотреть на эту тему с разных сторон. Ну, если на какие работы ты подуваешься, и ты непосредственно можешь разметить, что вот изображенная людь в ситуации, она выполняет такие идеи, а скульптура Ну, Почему такая форма? Да. Скульптура, она вся изображена на рисунках, mm -hmm. она выполнена в объеме для того, чтобы показать э, то, как по моему мнению, могли выглядеть различные метафизические представления условные первобытных людей. Поэтому дело, что там первобытные люди, они вряд ли представляли себе что-то божественное или даже какие-то природные катаклизмы, они не могли их объяснить для себя, понятное дело. И они вряд ли представляли, что где-то там на облаке сидит дед с бородой. То есть в любом случае это были какие-то очень условные, очень абстрактные ощущения, не знаю, там трепета или страха, или восхищение перед силами природы условно и так далее и вообще сама по себе абстракция как таковая это э, наша уникальная как бы способность которые отличают нас от животныхответ все абстрактные изображения в проекте они так или иначе про что-то что не зависит от человека Uh, uh, Счет что изображено, uh, uh, что uh, uh, это за звук? Да, это видео. Здесь, это э, парк в городе Киеве. Э, в городе Харькове, например, я снимал камни в центральном парке города Харькова. И это как бы о том, что является неизвестным, из, неизменным до сих пор, а, но при этом звук дает нам понять, что это ж что-то, что происходит сегодня, потому что мы слышим какой-то шорох, какие-то, как бы, хождения. Оно-то могло происходить точно так же и там, сто тысяч лет назад, и сто лет назад, но при этом, как бы, природа на сегодняшний день, она не так сильно видоизменилась, как как, бы, как могла, и ну, видео, оно просто о том, что все еще, как бы, пока что остается неизменным ты с початку работать там? С... Графика. Графика. Началась с графики, да, И все. И как долго ты безусловно работала на графике? Ну, я до сих пор над ней работаю, постепенно например вот эти две большие двухметровые работы были сделаны в двадцатом году вся серия с маленькими работами в восемнадцатом году и что-то было не поум ничего в девятнадцатом я не делал с примтив people да все было большая часть было воснадцатом и вот эти три артбука тоже в двадцатом году это новые артбуки и Твой проект, безусловно, про природный, международный и первостный стандарт для думы, да? А, ну, как бы, слово «духовность», оно меня просто немножко смущает. Оно приобрело много а негативных кон кон коннотаций, условия, да, и метафизическое и тоже в этом языке материи. Не, не совсем об этом, он наоборот, скорее о приземленном, о том, что... Не меня все так складно, я как-то себе обидел. Наверное, да, но... Мы как бы себе живем и живем, мы и дохрена себе придумываем всяких проблем, но при этом мы же как-то жили раньше спокойно. Ну, мы-то переживали по какому-то поводу, но мы переживали по более серьезным поводам как мне кажется, чем сегодня. да а как бы метафизика или нет религия это большая часть вообще человеческой культуры и соответственно мне было тяжело ее нивелировать то есть не учитывать думая а, а, на эту тему как бы фантазируя как мог условно жить первобытный человек я понимаю что наверное а мы тогда тоже подозревали, что мы тут не одни условно, что есть какая-то высшая сила и так далее. Соответственно, поэтому как бы, мне было интересно как-то зафиксировать вот это ощущение. Но это не о том, что ну, как бы, мы всю жизнь живем и думаем о, как бы, о чем-то метафизическом. Это просто о том, что это вот такая какая-то данность человека. Ему почему-то сложно смириться с тем, что он может быть реально один такой вообще во Вселенной. Так может быть, как быть бы. да да, а может быть и нет, соответственно каждый решает по-своему. но я думаю, что эти вопросы нас волновали да, еще давно.